Если тебя не возьмут на эту работу, скажи спасибо, тебе не туда. Если эта девушка отказала тебе и не пошла на свидание, тебе не туда. Тебя жизнь оберегает. Но мы же любим против ветра. Нет, я устроюсь на эту работу. Нет, я там подниму этот раунд инвестиций. Нет, я там... Ну вот мы очень любим рогами упираться во что-то. И вот это серьезный такой челлендж, научиться не просто бездействовать, а действуя, не писать против ветра.